Скорую-то вызвали хоть нет? С той стороны лей! Блядь, ни одного глушителя нет. Что там у вас, блядь, а? А не души, лей, с той стороны, голову, давай ближе! Скорую-то хоть вызвали нет? Да там живой еще! Нет! Надо буксировать его делать! А да, посмотри, что не плохо! Плохо, главное! Блять, ни один душитель не работает, блядь, ебаный в рот, блядь. Вот я говорю! Газельку, дай, газельку! Блядь, мы его не пытаемся вернуть туда, блядь. Че? Открывай, с той стороны лей! С той стороны! Трос, дерни! Давай. Давай, давай сюда, машину! Машину подгоняй, давай, друг! Лево. Блять, кабина загорелась, все, блядь. А ни один опуститель не работал, сколько дергали, блядь. Секунду выдерни. Все. Вызвал хоть. Блядь, здесь же пожарки в колхозе есть, блядь, ебаный рот, блядь.